Партнер программы – ресторанный комплекс «Тихая гавань». Вона вміє бути екстравагантною і вражаючою, жіночною і звабливою, артистичною і мрійливою. Постійна жага до самореалізації та вдосконалення дозволяють їй досягати вершин у будь-якій обраній сфері. Олена Савранова, головний редактор одного з провідних друкованих видань газети Відомості Плюс, така, яка є. Відверта, іноді категорична, але цілісна і сильна особистість. Каждый выбирает по себе женщину, религию, дорогу, дьяволу служить или пророку. Каждый выбирает по себе. Свой шлях у житті вона обрала давно. Долаючи труднощі і перешкоди, завжди впевнена шла до поставленої мети. А тому серед близьких і знайомих здобула визначення «сильна жінка». Любая женщина на определенном этапе своей жизни хочет быть немножко слабой. Несмотря на то, какую бы она должность не занимала, ну, какая бы харизма у нее не была, женщина все равно по сути мать. Это не значит, что у нее не сильный характер, но, возможно, в некоторых аспектах нужно проявлять и толерантность, нужно быть, ну как, идти в ногу со временем и чувствовать людей. Вот, допустим, мой род деятельности – журналистика. Если быть исключительно танком, переть вперед, это не принесет результат. Ведь главное, вот как у тебя в программе получается, Вывести человека на откровенность, изюминку, какие погоны он не носил, политик первого эшелона, в нем всегда есть его наполнение. И вот я вот больше всего в своей работе люблю жанр эксклюзивного интервью, когда ты можешь с человека разговорить и увидеть его не только вот должность. Ну і лічність прішського. Я знаю Олену Анатолійовну досить довго. Я можу сказати, що вона чудовий журналіст, гарна жінка, добрий друг, справжній професіонал. В ній є такі чудові якості, як доброзичливість, толерантність, виваженість. Талановитою, на жаль, людина не народжується. Це результати щоденної роботи над собою, це любов до життя, повага до людей. Я можу сказати, що вона саме така розумна, гарна, талановита людина. Дуже високу оцінку тобі, як особистості, як фахівцю, дають загальновідомі люди, люди, які обіймають ключові посади на обласному рівні, в тебе є якийсь секрет? Як ти змогла досягти чи? Вершины творчества. Чем, возможно, вулицкие якости помогли тебе найти спинному мову и быть в таких прекрасных стосунках с известными людьми? Ну, прежде всего, надо научиться слушать людей. Вот я хочу сказать, надо дать возможность человеку выговориться. И тогда ты начинаешь понимать тему разговора. Журналист прежде всего хороший психолог. Это однозначно. Плюс надо постоянно самосовершенствоваться. Надо обязательно... Вот у меня дети, у меня двое детей, мальчики-близнецы, Иван и Данила. Они знают точно, в доме должно быть тихо, когда идет блок новостей. Я не пропускаю практически ни, ни один блок новостей, это моя работа. Я слышу информацию, перевариваю, я ее анализирую. И я, ну, это, ты не успокаиваешься ни на секунду. Даже дома вот до конца ты расслабиться не можешь, потому что ты можешь пропустить что-то интересное. Журналист — это информация. Это, ну, просто получать информацию тоже мало. Надо пропускать ее через себя, анализировать. И ты в любом случае даешь продукт. И надо стремиться к объективности и излагать людям так, чтобы им было в понятной форме. Потому что есть тяготение вот к заумным вещам. Возможно, это тоже неправильно. Надо уметь искать общую мову и еще мы обязательно должны действенно помогать людям. Вот в редакцию приходит очень много людей. Мне крайне приятно, когда вот человек приходит с сильной проблемой, и мы ему помогаем ее решить. Темы, которые поднимаются Еленой Саврановой на страницах своего издания, очень актуальны. Вони завжди висвітлюють ті проблеми, які є в суспільстві, і висвітлюють не заангажовано, або з точки зору подачі якоїсь е, такої інформації, жарених фактів чи ще якось. А інформація йде з глибоким аналізом, з оцінкою тих чи інших дій, тих чи інших подій. Значить. І в зв'язку з цим Олена, е, я вважаю, дуже високим професіоналом. І Думаю, що наше співробітництво буде тільки весь час, час продовжуватись і продовжуватися. Журналіст я б так дала таке визначення професії, повинен бути е, фахівцем в усіх галузях господарства культури і життєдіяльності суспільства і в якійсь одній галузі знати все досконало. Е, але головний редактор, напевно, досконало повинен орієнтуватися в усіх. галузях и сферах я як тебе вдаюсь, Очень важно создать с творческим людям, которые работают под твоим началом, хорошую, дружественную, благожелательную обстановку. Ты не будешь на них давить. Они четко знают, что, когда они должны выполнить. Но журналист это постоянная нехватка времени, нот. Тем не менее, если при этом еще, как это сказать, давить на людей сильно, то и продукт будет не такой интересный, правильно? Ведь газета еженедельно выходит каждый раз идет наполнение, надо думать об этом. И чтобы людям легко и комфортно работалось, надо с ними общаться на равных, надо обсуждать будущий номер. У нас нет таких планерок, вот ты то, то, то. Мы сели и набросали идеи, что мы из этого можем выкрутить, как мы это можем дать, но ну, чтобы это было интересно. Но ну, вот, допустим, ты, например, не знала, мы подняли очень серьезную социальную проблему. Сейчас на уровне Верховной Рады муссируется тема абортов в Украине. Вот. Оказывается, Кировоградский регион, лидер, второе место в Украине занимает по количеству абортов. Вот такая наша небольшая область. И мы эту проблему подали. Мы не сказали там, вот нельзя делать аборты, или можно. Мы проанализировали и говорили о том, что запрет, возможно, даст негативные последствия в виде того, что нелегальные аборты, аборты такие останутся. Ну так как же было? Вот. Поэтому, ну вот я просто говорю, что... Мы, может быть, возьмем какую-то тему общеукраинскую, обязательно выясним на местной почве, что как происходит у нас. Руководитель, наверное, из серии высшего пилотажа, потому что этот руководитель умеет все сам. И на слова коллег это невозможно, она говорит, я вам сейчас покажу. Поэтому ценю ее за это, уважаю, как профессионала своего рода деятельности, тоже уважаю, не тайно, и открою ее с удовольствием. Когда я оказалась главным редактором журнала «Ланруш», первые свои материалы для чтения я отдавала Елене для просмотра, и было приятно получить фразу «супер». Какие интервью с кем тебе запомнились и чем самые? Ну, мне больше всего понравилось, понравилось интервью с Гостюхиным, «Дальнобойщиков ты помнишь». Такая была интересная ситуация мне сказали, что об интервью с актером договорились. Я приезжаю, он воспринял меня в штыки, не захотел разговаривать и сказал, ну, может быть, у меня будет там 20 минут на съемочной площадке, если не будет солнца в зените. Получилось как? Фильм снимался в Александрии, рабочее название его был «Дикий табун». И мы, мне пришлось на такой допотопной машине кататься за Гостюхиным. Он так оценил ну, мою настойчивость. Солнца в зените не было, мне повезло. И мы проговорили. Человек глыба. Душа развернулась у актера. Не настолько было приятно. Я под впечатлением ходила, наверное, месяц. Настолько красивая речь. Это старая актерская школа. Вот я запомнила и Муравьеву, и Крачковскую. А вот интервью с звездами я меньше люблю, звездную тематику, потому что, ну как, они заложники пиара, имиджа. Актеры, вот они раскрываются. Старая школа актеров самая лучшая. Самое тяжелое мое интервью было с Анатолием Кашпировским. О чем? Дело в том, что получилось как. У меня поднялась высокая температура, что-то до 39. Это был мой и его день рождения. Мы родились в один день, 11 августа. Мне было в тот, в тот день рождения 33 года, ему 66. Он на нюх не переносит журналистов. Но поскольку... вы при таких обстоятельствах просто не могли не встретиться. 66-33 не родились в один день. Дело в том, что я пришла, он, сказ... он ни одного журналиста не пустил. А к нему многие просились на интервью. А я подошла и сказала, я прошу прощения, но у нас сегодня с вами день рождения, я вас поздравляю. И он на меня так посмотрел, говорит, ладно, тебе дам интервью ну конечно он человек очень жесткого характера мне было сложно его разговорить он вопросы воспринимал в штыки что не скажи ему казалось что вот я хочу его как то дискредитировать и очень тяжело мне далось это интервью но под конец у него глаза подобрели и он стал раскрываться мы с ним разговорились во время интервью ирина можете удивляться у меня упала полностью температура и еще самое интересное мы я потом пришла, мы разговаривали два часа. Кстати, с Гостюхиным тоже, он сказал, 20 минут, мы проговорили тоже тогда два часа на съемочной площадке. И вот с Кашпировским я прихожу, включаю диктофон, а у меня ду... Ни одного слова записи не сохранилось. И я, ну, уже включаешь память. И я полностью выписала интервью, то когда я носила ему прочитать, он сказал, что великолепно, благодарил меня. Также помню хорошую поездку в Мэри Одессы, организовывала тур перед юмориной для журналистов. Они рассказывали о местах, как будет проходить, и организовывали интервью со звездами, с маски шоу, джентльмен шоу. И лучшие журналистские работы они бесплатно приглашали журналистов, чтобы мы освещали потом юморину. Я написала цикл статей после поездки в Одессу, и мэр Одессы меня пригласил. Интер первое место занял, я второе из 56 участников. И тогда, ну, конечно, и Марина тоже была незабываема. Альтов просто великолепен был, Жванецкий, Здорнов. Регина Дубовицкая мне запомнилась очень жестким характером. Никогда не скажешь, что это улыбчивая женщина, но такая прям железная леди, я бы сказала. Вот. Очень понравилось мне интервью с Барским, который мне полчаса читал стихи. Ну, В принципі, такі великолепні були впечатлення? Я думаю, що основний секрет її успіху це любов до життя. Вона любить життя, вона любить людей, вона їх поважає через те в неї багато друзів, всі люблять її. І я вважаю, що мені пощастило працювати з таким чудовим редактором, з такою гарною людиною, прекрасною жінкою, як вона. Цей потяг до творчості. Відколи в тебе? викреслився внутрь, всередині тебе, какие які обставини призвели до того, і що, з чого почалося твоє захоплення творчістю, і яким його видом чи жанром? Ну, мабуть, все-таки, Огромное спасибо моим родителям, маме и папе. У меня отец 20 лет протанцевал в Ядране, Он объездил по тем временам полмира. Вот. И я с четырех лет была на репетиции ятранцев. Маленькая девочка, меня называли дочерью полка, потому что ятранцы обо мне заботились, и я танцевала. А потом я встретила Дейнекину, и Дейнекина Валерия Дмитриевича получила, что у нас была практика. И он руководитель практики студентов от педуниверситета был, тогда еще пединститута имени Пушкина. И я узнала, что он режиссер театра ну, и как это сказать, я таки дамочка пробивная, как ты сказала, сильная. Я подошла и сказала, Валерий Дмитриевич, я хочу играть у вас в театре. У Валерия Дмитриевича лицо вытянулось, потому что, ну, такая девятиклассница подходит, а это студенческий театр. Он говорит, хорошо, Он говорит, приходите на прослушивание. И я читала монолог Татьяны из Евгения Онегина перед всем коллективом. И меня взяли, и буквально потом через два месяца меня уже поставили играть роль. О, это была самая тяжелая роль в моей жизни. Мне было 15 лет, и я играла беременную даму, которая хочет женить на себе молодого человека, ну, мажора, скажем так, сына великой шишки. Поставьте мальчику тройку, назывался угу. спектакль. Конечно, мне роль давалась очень трудно, очень меня критиковали, но постепенно, ну, все-таки. Наверное, удалось мне ее сыграть. Я, и мне, наверное, многое дал резонанс и круг общения с людьми. Это мне научились сценречи, сцендвижению. Даже культура поведения была на очень высоком уровне. Во время репетиции никто не имел права пойти по сцене в верхней одежде. Ну вспомни, ты что же была в резонансе? Вот. Потом я работала в студ клубе Кисма. сейчас технічний університет була режисером театра КаВН, почалось моє увлічення кавинам своє. Олена вже на четвертому-п'ятому курсі була студенткою, яка могла бути керівником молодших курсу. я пам'ятаю другий курс, яким вони повернули з колгоспу. Якраз знову був черговий КВК, я привів молодих дівчат і хлопців, і треба було, щоб хтось їх наставляв. От, навіть не виникло таких багато варіантів, ми порадилися, привели Олену, і вона вже займалася далі. Тобто вона була, по суті, як зараз кажуть в багатьох шоу, зірковим тренером. Тобто, досвідченим. І оця ну, досвідченим, тому що ну, це певним чином, мабуть, риса характеру. Тобто педагогічний університет так чи інакше формує лідера, який буде займатися колективом учнівським, шкільним. І Олена, якраз як такі лідери, сформувалась. Причому вона вже мала практичний досвід роботи ще до того, як закінчила наш інститут. Тоді от і зараз, коли я спостерігаю за її діяльністю, за інтерв'ю, за газетою, я розумію, що Говорять, що формуються там, люди до 25-26 до років. От вона сформувалася, причому в цій атмосфері загального такого підйому, який був, і вона не змінюється, вона так і залишається п'ятикурсницею, яка активно Веде свою життєву лінію і не збирається заспокоюватися. Ви заговорили про деякі містичні збіг обставин під час твого інтерв'ю з Кашпіровським. А ти взагалі в собі, наприклад, не помічала якихось містичних здібностей? Тобі, наприклад, можуть снитися якісь віщі, сни? Ну, напевно, в той чи іншій мірі, у кожного чоловіка є вот чувство, яке називається інтуїцією. Ты заслухаешься, дурачина, Э? Вот иногда нет, и всегда об этом жалею. Вот когда я передавливаю свою интуицию законами логики, а меня жизнь приучила к высокой самодисциплине, очень высокой, то я хочу сказать, вот я потом жалею. Иногда даже лучше прислушаться к интуиции. Вот когда выводятся пленки в газете, вот я держу пленку и чувствую, что что-то не то. И точно я нахожу. Иногда Легкий недочет или технический сбой бывает. А мы же не имеем права, уровень-то газеты высокий, это ну, не бульварная пресса. Поэтому надо обязательно, вот почему газета-это стройный организм. Одно звено выпадает, все, качественного продукта не получится. Ну так же, наверное, как и телевидение. А э, ревень логики, ревень интуиции привив тебе э, в журналистику, как это произошло? О, oh, это, наверное, все-таки ну, стечение обстоятельств. Я тогда как раз моим детям уже исполнилось 4 года, и я думала о будущей карьере, куда пойти. И тут встречаю генерального директора сейчас областной телерадиокомпании, Вадима Мурованова. Мы с ним просто поговорили, потому что мы хорошо знали друг друга, и он говорит, а давай попробуй себя на телевидении. Ну, фактически, чуть ли не на следующий день я пришла. Уже только пришла в тот же день, я сняла сюжет. Вот. И через две недели так получилось, что я уже сидела в кадре. Ну, а потом телеканал распался, хотя я вспоминаю эти годы ну, просто великолепно. Вот та же Елена Фронтасова, допустим, она была главной в новостейном блоке. Леночка мне очень много дала. И действительно, там не было вот такой назидательности. Мы работали как говорится по-украински, с творческим поднесением. И это очень много, это играет огромную роль. А вот, но потом начала пробовать себя в газетной журналистике. Конечно, переход был ну, просто трагический. Потому что, ну, как это сказать, вот еще в советские времена у газетных журналистов гонорары были намного выше. Я объясню, почему. Сказанное может забыться, а что написано пером, топором не вырубишь. Вот тоже интервью. Ставит э, синхрон, журналист, телевизионщик, а это надо все по буковкам выписать. И исходный материал, ну, эксперт, иногда, ну, бывает, что говорит косноязычно, это все надо выписать, и чтобы это смотрелось в газетке. Поэтому тут, конечно, было очень тяжело перестраиваться. Но сейчас, наверное, я все-таки нашла себя вот в этом журналистском жанре именно печатное слово. Мені дуже приємно, що на Кіровоградщині склались дуже хороші відносини між правоохоронцями, зокрема з прокуратурою і засобами маси інформації, конкретно з кожним журналістом. У нас є дуже велика співпраця в цьому плані. Ви знаєте прекрасно, що ми кожного кварталу проводимо прес-конференції, даємо звіт про свою роботу. І в цьому плані дуже плідне співробітництво у нас з газетою відомості Плюс, головний редактор. Олена Савранова. Мені дуже приємно з нею завжди працювати, оскільки знаю її на протязі дуже багатьох років і знаю її як високого професіонала, прекрасну людину, ну і чарівну жінку сама собою. До речі, досить часто жінки нарікають на те, що вони змушені займатися господарством, доглядати дітей, і тому в них не вистачає часу на себе. Ти в прекрасній формі, ти завжди доглянута, завжди стильна, завжди сучасна. І це при наявності двох дорослих вже близнюків дітей. Як в тебе вистачає на це часу? І чи вважаєш ти, що можна прикритися часом? Якщо нема бажання цього робити, то Где ты тут -то Древние греки хотели сказать, э, говорили, хотите играть на арфе, играйте на ней. Если женщина хочет хорошо выглядеть, она будет хорошо выглядеть вне зависимости от количества детей, от обстоятельств. Мне понравилось, как Тина Канделаки когда-то сказала, Две, двое детей для женщины не оправдание. Вот это тоже играет роль. То есть это, наверное, наверное уровень самоорганизации и дисциплины, о котором я говорила. Ведь, э, можно на все ну, махнуть рукой и думать, ну, ты уже и возраст, находить себе маленькие оправдания. А вот не стоит себя оправдывать. Наверное, надо не только с окружающих требовать, но прежде всего себя. Уровень требования определяет к себе. А затем уже ты можешь что-то определять окружающим. Хочу заметить, как подруга, что она очень хорошая мама. Она напоминает орлицу, где под крылом два сына, сложного переходного возраста. Но она остается очень правильная, замечательная мама, потому что она не ограничивает их свободу, но при этом контролирует не только питание и одежду по погоде, но и их настроение, их новые какие-то увлечения, слабости, умеет с ними отдыхать. Мне хочется, чтобы мои дети гордились мной. И однажды они пришли со школы, я что-то заходила в школу, они пришли и сказали, мама, девочки нашего класса сказали, что у нас такая красивая мама. И смотрю, им так приятно это было слышать. Для меня дети ⁇ это стимул. Я хочу, чтобы они гордились своей мамой. Я стараюсь к этому прилагать усилия, как уже получается. Это уже другой вопрос, но тем не менее. И что я бы хотела сказать, вы, ласка, вот три своих основных достигнутия. Мои мальчики. Дети. Все три достигнутия ⁇ это мои дети. Конечно, работа, карьера ⁇ это очень важно. Но я, например, благодарна Богу. Мне, конечно, было страшно, тяжело воспитывать близнецов, но это такое счастье. Сейчас я иду по городу, они а на голову у меня выше, стройная, красивая. Я просто, ну как это сказать, я испытываю чувство восторга. Это мой продукт. Продукт, как это сказать, это моя душевность, это мои бессонные ночи. Это мое самое основное достижение, мои дети. Еще точно замечу, это сейчас редкость, несмотря на ее сложный работы, график работы, она остается хозяйкой в доме, очень вкусно готовит, там всегда порядок, и при этом она справляется без помощницы и домработницы. А я колись на рівні з греками теж придумала геніальну фразу «Краса – це насамперед труд, і тільки ледачий погано виглядає». Тому що щоб зробити зачіску, щоб витягнути там волосся, щоб е, зробити манікюр і, і таке інше, це потрібно затратити на це час і сили. Так от, Олена не втомлюється весь час працювати над собою. Досконалюючи власний внутрішній світ, вона прагне бути кращою і зовні. і тому з кожним роком стає все красивішою. Наприклад, я за полгода. Похудела на 24 килограмма. Я поставила цель, я сидела специально на кремлевской диете. Не могу не отметить ее как замечательную, красивую женщину со вкусом стиля, э, харизмой своей. Она всегда в настроении, очень люблю, когда она смеется. Олена Савранова поважає людей, а достижениями інших еще раз і и радия. Частота одумок и прagnений, додают ей сил, впевнености и те осейное светлые красы, яко так выражаю твоих Точно знаю, как подруга. Один недостаток. и Доложила на весь город. В этой женщине слишком много достоинств. Это единственный недостаток. Я люблю людей позитивных, которые делают жизнь интересней и лучше. Мы тогда, ну как это сказать, сделаем мир добрее. Несмотря на то, что там кто-то главный редактор, кто-то занимает какие-то супер должности, люди должны оставаться людьми в любой ситуации.